Вика, слушай, что-то я ничего не пойму. Ты мне не поможешь, а? С домашним заданием по геометрии? Ну, Машка, если ты любишь экстрим, то я готова. Да нет, тут один тестик в журнале. Во. Так. Слушай, классный журнал. Машка, страшное дело. Ты читала, что чихание увеличивает бюст? Вообще-то я хотела узнать, можем ли мы с Валерой. Так, интересно. Ладно, буду учить геометрию. Милая, да с твоим папой тебе-то геометрия нужна, как Розенбауму фен. Так, ну-ка взяла учебники и марш наверх. Выучи все. Приду проверю. Вы проверите. Зачем так рисковать четвертной оценкой? Проверите у Ксюши рисование за 2 класс.